Футбол Его Величества снова на голубых экранах. Оставшаяся часть сезона обещает быть жаркой. Нет, ну а как иначе, когда командой руководит вот этот человек? Для тех, кто еще не в курсе, Вадим Евсеев, легенда отечественного футбола, новый главный тренер текстильщика. И огня он. Нам явно добавят. А пока 10 минута матча. Дмитрий Шилов вводит мяч из-за боковой точно на Сагирова. Немного футбольной магии в стиле бразильской самбы и опасный момент уже во вратарской. Чибиров пытается отдать передачу, вратарь ошибается и тут же получает снаряд ворота. 1-0 и я поздравляю вас с новым футбольным годом. Продолжаем праздник. Красно-черные активно используют свои фланги. Крайние защитники стали, не побоюсь этого слова, центральными фигурами в модели нового главного. Постоянные забегания и обостряющие передачи. То, чего мы все ждали в первой части сезона, наконец-то увидели во второй. 45-я минута. Шилов мчится по левой бровке и стреляет вдоль вратарской. Сергеев грохает поворотом. Голкипер справляется с ударом, но Орлов удваивает счет на добивании. И это был отличный первый тайм в исполнении команды Вадима Евсеева. Ребята соскучились по домашним трибунам, по своим болельщикам. Конечно, в начале было небольшие переживания, нервы, но буквально в течение 10 минут все успокоились, начали заниматься своей работой. И итог не заставился долго ждать. Два забитых гола могли еще забить парочку мячей. Ну, результат, я думаю, для первого тайма очень хороший. В первые 45 минут текстиль показал крайне энергозатратный футбол. Все ивановские игроки носились по полю, как заведенные. Да, смотрится это все весело и динамично, но отнимает у футболистов очень много сил. Пока подопечные Вадима Евсеева не готовы играть на таких скоростях все 90 минут, но будьте уверены, новый главный выжмет максимум из наших ребят. Счет 2-0 позволял нашей команде снизить обороты, однако меньше голевых моментов у ворот колонны, а этого не стало. Снова вводим мяч из аута и снова это ставит в тупик оборону гостей. Защитник фалит на Орлове и судья ставит мяч на точку. 11-метровый пробивает Алексеев, но вратарь парирует удар в левый нижний. Но шанс выиграть крупно у нас еще есть. По самый занавес матча наши парни убегают в контратаку. Рыжаков отдает пас Дикову, тот разом убирает двух защитников и каким-то чудом не отправляет мяч в сетку. Звучит финал финальный свисток. Победа текстильщика. Конечно, могли больше забить, не забитый пенальти, уйма моментов нереализованных. То есть дали сопернику почувствовать, вышли во втором тайме как-то раз хлябан. Молодцы, что победили, конечно, додержали победу, но надо все равно поработать, еще лучше играть. Мы будем, мы будем работать над реализацией, над реализацией моментов, потому что вы правильно заметили то, что и в первом тайме были моменты, и во втором, по крайней мере, то, что у нас у крайних защитников, они могли сегодня два-три мяча каждый забить. Это мы наигрывали, мы требуем и будем требовать. Текстильщик набирает 27 очков и включается в гонку за бронзу. Костромской «Спартак» опережает «Ивановца» всего на 3 очка. Шанс приблизиться к соседям по таблице будет уже в следующем туре. 16 апреля красно-черные отправятся в Смоленск, где померятся силами с местным ЦРФСО. Денис Сербин, Ксения Коптева, Виктор Иванов. Программа «Губерния».